как отличить опасный кашель от простого? Есть красные флаги, при которых мы точно знаем, что прямо сейчас надо обращаться к врачу, и это не просто кашель. Во-первых, если есть кашель и кровохарканье. Это туберкулез уже, наверное. Туберкулез, рак, и некоторые другие патологии тоже дают. Если есть чувство нехватки воздуха, одышка, прям вот с посинением губ, пальцев, это тоже опасное состояние, надо идти к врачу. Если есть какие-то там помутнения сознания и кашель, тоже надо идти к врачу. Это то, что действительно опасно, то, что требует незамедлительного каких-то действий. Если резко стало тяжело, после какой-то физнагрузки либо смеха стало резко тяжело дышать, может случиться пневмоторакс, это острое состояние, и он сопровождается кашлем, тоже надо бежать, ехать в больницу.